Добрый день, у вас на Майдане. Скажите, будь ласка, что принесли, для кого передаете? Я принесла тяжелораненому бойцу 72-й бригады, кабардейской, механизированной, бигерскому Александру и его жене Олесе, чтобы у него 50% ожогов, ранения, очень еще глубокие дополнительно. Но самое главное, я принесла от ожогов, потому что у меня мужем тоже такое горе было полгода назад, и вот у нас остались лекарства. Вы скажите, скажите пожалуйста, что самое принесли? Мы принесли вот серебряные пластины немецкие, они очень, очень быстро заживляющие, вот, вот 10 пластин. Принесли мази, которые у нас целительница народная наших есть. И принесли вот эти вот аэрозоли, которые именно для перевязки, именно для заживления ран. То есть это все для заживления ран. А скажите, пожалуйста, люди на где сейчас находится на лечении? Находится в городе Днепропетровске, в больнице номер два, в Жуковом отделении. Что хотела бы передать передающие эти лекарства? Я хотела бы, чтобы наш боец быстрее выздоравливал, он единственный кормилец в семье, у него еще маленький, и чтобы Олеся тоже за ним очень хорошо ухаживал, чтобы быстрее он возвращался здоровым, невредимым, и чтобы жили они все дружно, называется. Ну, в общем, чтобы он быстрее, чтобы выздоровление, извините. по борьбе? Да. Спасибо. Да.